Может, у нас есть силы просить и требовать, давайте это делать. Мне кажется, так правильно, но это мое мнение, я, я не, не претендую. Я должна просто читать и говорить о том, что власть будет должна обратиться к а а, то, что они не в жизни и это да? Думаете, да? Ну, <laughs> никто, Мы это не делаем, и никто не против. Есть кто-то еще кто с вопросом? Сюжет, как, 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 какие есть реальные способы добиться того, чтобы у человека ну, как-то продвинулась своя ну, как инфраструктура? Второй момент, как, как, как ему поступать и по-другому возможно ли как-то добиться какой-то... решение квартирного вопроса немного не к нам. Но как бы вы могли поспособствовать или научить не только писать зарплату, знаете что, я давайте сделаем вот так. На самом деле, я думаю, что ситуация, когда к журналистам обращаются тем, чтобы помочь, очень много. Это ко всем. Давайте просто, я, я, уже просто основном говорю, я дам слово Татьяне, например, да, по поводу того, что вот, поверьте, очень много людей обращаются, а вот что делать? Вот, не знаю, пускай Татьяна отвечает. І я вам хочу сказати, що я працюю в новинах, я веду новини на п'ятому каналі. Нам кожен день доходить не десятки, а сотні дзвінків про те, що в мене протік про, про, про кран, і не приходить його ремонтувати. Зробіть що-небудь. У мене там сталося ще щось. Під'їзд там, в під'їзді погано пахне. Приїдьте, зніміть про цей сюжет. Ну, це патерналістська позиція, це, звичайно, не журналісти повинні вирішувати такі проблеми. Ну, а стосовно, я хотіла сказати,